Касл Ховард – величественный особняк XVIII века в северном Йоркшире в Англии, одно из самых роскошных поместий в стране. 300 лет назад один из знаменитых посетителей Касл Ховард сравнил его с Эдемом. Если бы наши прародители, изгнанные из рая, сразу оказались бы здесь, они бы лишь поменяли один рай на другой, – воскликнул ошеломленный красотой поместья гость. Сегодняшним посетителям Касл Ховард вполне понятен его энтузиазм. Особняк вместе с прилегающими к нему парками производит неизгладимое впечатление на всех, кто его видел. Честь основания замка, как именуют владения, хотя по сути своей замком в обычном понимании он никогда не был, принадлежит Чарльзу Ховарду, третьему графу Карлайлу, жившему на рубеже 17-18 веков. Один из богатейших людей королевства на тот момент, граф пригласил в качестве архитектора своего родового гнезда сэра Джона Ванбру, для которого этот проект стал первым в его карьере. Ванбру спроектировал поместье в духе континентального барокко, которое так и не прижилось в Англии. Дворец Ховарда в итоге стал самым пышным сооружением этого стиля в Великобритании. Большая часть работ была проделана в период 1700-1710 годов, хотя отделка здания и прилегающих территорий продолжались в общей сложности около 100 лет. Касл Ховард – это изумительная архитектура и прекрасная коллекция живописи, статуи и фонтаны, английский пейзажный парк, сад роз, цветники и даже дендрарий. Это идиллические леса и озера, расположенные на прилегающей территории. Помимо всего прочего, Касл Ховард – это еще и частный жилой дом, один из самых больших в Англии, в его стенах родился и вырос нынешний владелец замка. На территории парка по желанию первого владельца Касл Ховард был выстроен мавзолей, ставший местом его упокоения. Этот мавзолей и по сей день остается фамильным склепом семьи Ховард. Поместье Касл Ховард, несмотря на статус частной резиденции, открыто для посещения туристов. Ежегодно полюбоваться этим райским местом приезжают более 200 тысяч гостей. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на наш канал, не забывайте ставить лайки.